В эфире новости, в студии Петр Васильев. Здравствуйте. Коротко о самых заметных событиях к этому часу. Владимир Путин поручил составить рейтинг эффективности мероприятий мастер-планов ДФО. Доклад глава государства ждет до 15 сентября следующего года. Первую ледовую переправу открыли в Якутии. Расскажем, в каком районе и для каких видов транспорта. Конкурс национальных семей прошел в Хандыге. Наши корреспонденты узнали, какая семья взяла звание лучшей. Президент России Владимир Путин поручил определить, каким образом стратегические инвесторы будут участвовать в мероприятиях мастер-планов населенных пунктов и какое возмещение понесенных затрат они смогут получить. Поручение дано по итогам пленарного заседания Восточного экономического форума этого года. Перечень опубликован на сайте Кремля. В частности, стратегические инвесторы будут участвовать в строительстве, реконструкции или капитальном ремонте социальных объектов, а затем передавать их в собственность субъектов России или муниципалитета. Возмещение затрат предприятия смогут получить за счет налоговых льгот и вычетов в виде земельных участков или других объектов, а также через иные формы компенсации. В Якутии первая ледовая переправа открылась в Момском районе через реку Индигирку. Проезд разрешили по направлению поселок Хану, село Бор-Сысы. Разрешен проезд транспорта весом до 3 тонн. Всего на территории республики состоит на учете 47 ледовых переправ. Инспекторами ГИМС в составе комиссии проводятся рейды по недопущению санкционированных выездов на лед. К примеру, в Мегино-Кангаласском районе за сегодня было составлено 7 протоколов на автоводителей из-за правонарушения. Вилюйский район оказывает поддержку семьям ушедших на защиту Родины якутян. Со всеми семьями поддерживается постоянная связь. Сотрудники и работники администрации Вилюйского района приняли участие в ставшей традиционной заготовке льда по заявкам семей участников специальной военной операции. Всего в субботнике участвовали более 20 человек и 2 единицы техники на доставку льда. В Усялданском районе завершился первый этап ремонта автомобильной дороги Барагон-Танда. В рамках нацпроекта «Безопасные и качественные дороги» дорожники ведут в эксплуатацию 4 километра. В прошлом году по нацпроекту БКД в Усялданском районе специалисты привели в нормативное состояние 33,6 километров региональных автодорог Мюрю и Барагон. За последние 5 лет в госсобственность региона приняты 3 муниципальные дороги, их общая протяженность составила 278,5 километров. И также установили мостовой переход Царом через реку Белир. Это вблизи села Танда. Это был аварийный мост. И в ближайшие 4 года мы должны завершить все эти 46 километров и привести в нормативное состояние. Вирус Коксаки – инфекционное заболевание, о котором много говорят в последние годы, поскольку его вспышки нередко возникают в туристических странах и затрагивают все больше людей. Чаще всего диагностируют Коксаки у детей, симптомы могут варьироваться от слабых высыпаний до более серьезных проявлений, таких как герпетическая ангина, а еще не исключен и риск осложнений. Энтеровирусная инфекция не нова для России и широко распространена на юге нашей страны. Вспышки встречаются ежегодно, в том числе на курортах и в детских лагерях. Клиника чрезвычайно разнообразна. Вирус может передаваться как воздушно-капельным путем, так и контактно-бытовым. То есть это респираторная инфекция и контактно-бытовая, то есть кишечная инфекция. Может передаваться через грязные руки, через некипяченую воду, через предметы, игрушки и так далее. Ну и воздушно-капельным путем от человека к человеку. Клиническая картина очень разнообразна, от бессимптомного носительства до тяжелых форм. К тяжелым формам относятся менингиты и энцефалиты, и также внутриутробное инфицирование. В этом году в Нюрнбергскую центральную районную больницу прибыло 10 врачей и 8 специалистов среднего медперсонала. В настоящее время укомплектованность медицинскими кадрами Нюрнбергской ЦРБ составляет более 76%. Для привлечения еще большего числа молодых специалистов в районе действует программа «Нюрнбергский доктор». То есть помимо выплаты в 2 миллиона рублей по федеральной программе «Земский доктор» из районного бюджета выделяется 1 миллион. Также молодые специалисты обеспечиваются жильем. Я в этом году закончила медицинский институт, Федеральный Северо-Восточный университет имени Максима Кировича Амосова. Сама я из Кобяйского улуса, село Батамай. Муж у меня целевик с Нербинского улуса, поэтому я за ним приехала сюда работать. Но город нравится, маленький, уютный. Приступила я хорошо. Конечно, как молодому специалисту сложно, но коллектив очень дружный, помогает
поэтому пока справляюсь. В Якутске прошло ежегодное заседание интеллектуального центра «Николаев Клуб-1». Мероприятие прошло в рамках Дня инноваций в республике в преддверии дня рождения первого президента Якутии Михаила Николаева. Темой заседания стало создание стратегического курса на образование и инновацию с историческим контекстом на взгляды и идеи первого президента. На мероприятии с докладами по теме присутствовали представители и ректоры университетов региона, видные научные деятели и академики. Где представлены доклады о исторических контекстах, о тех преобразованиях, которые Михаил Ефимович и его команда создавали в 90-е годы, и как сегодня будет развиваться наука и техника в нашей республике. В частности, Анатолий Скалонович Семенов рассказал о создании межуниверситетского кампуса, который будет построен и называется Николаев университет. Это современный научно-технологический центр развития науки и техники в нашей республике. В стенах литературного музея в честь 131-летия Платона Аюнского и 90-летия его дочери Сардана Аюнской состоялся концерт. Исполнителем выступил заслуженный работник Якутии, отличник культуры СССР Дмитрий Тихонов. Аккомпаниатором выступил заслуженный работник культуры, баянист Николай Стручков. Тихонов подготовил культурную программу, состоящую из 4 песен. Основная мысль, которую он вложил в концерт – увековечение памяти великого сына народа Саха. Известный якутский художник Федот Макаров подарил литературному музею имени Аюнского картину «Трагедия поэта». Заслуженный деятель искусства республики написал ее в 1997 году, в период, когда задумывался о нелегкой судьбе политического деятеля. В мероприятии приняли участие жители столицы и Татинского района, а также студенты и сотрудники музея. Картина передана в дар для того, чтобы многие увидели ее и поняли о тяжелых временах репрессии. Работа Федота Макарова выставлена в главном зале литературного музея и доступна для всех посетителей. Самые тяжелые моменты его жизни запечатлены. Его трагедия как поэта, не как политика, а как поэта. Смысл в том, что показать те времена вот этих жестоких репрессий, и чтобы люди знали, что такого не должно повториться. В эти дни детский сад Бердигистяха отметил 10-летний юбилей. Сегодня сад имеет 180 воспитанников, работает 6 групп общеразвивающего, 1 группа компенсирующего и 1 группа комбинированного вида. Со дня открытия сад ведет инновационную деятельность по инженерно-техническому образованию, где первоначальной задачей стало создание предметной игровой техносреды. За 10 лет работы педагогического состава показана лучшая практика, способствующая доступности и повышению качества дошкольного образования. Мы работаем по направлениям, такие как техническое образование, финансовая грамотность с малых лет. И на базе нашего детского сада открыт ресурсный центр «Маленькие снегири» консультативной психологической помощью и раннему выявлению детей зоны риска нашего улуса. Также мы имеем автономную некоммерческую организацию на сегодняшний день. Мы являемся победителями 10 грантовых конкурсов, таких уровней, как Фонд президентских грантов Российской Федерации, Инновационного центра «Инносферум», социальных благотворительных проектов и фонда «Харсхал». Зимний забег прошел в Намском районе. Стартовали спортсмены из села Мадут с вышки коммунистов. Финишировали в селе Хатырык у Музея истории и государственности имени Максима Амосова. Всего на старт вышли 20 бегунов. Участники преодолели 16 километров. В данном мероприятии приняли участие все желающие, как профессионалы, так и любители легкой атлетики. Примечательно, что среди тех, кто отправился на дистанцию, не только намчане. На историческое событие приехали и жители из других районов. Я только прилетел с Новосибирска, я вообще снег первый раз увидел. Очень мягко, бежать было комфортно, не было каких-то резких ни ветра, ничего. Прям одно удовольствие. Понравилось, что и администрация Улуса принимает участие, и гости с других и наследников приехали из Якутска. Вот прям такое событие. Это мой первый забег на улице и первая дистанция 16 километров. То есть даже на то, сколько времени я раньше бегала, я никогда не бегала именно 16.
И здесь километраж длится совсем по-другому, когда ты бегаешь в здании или на стадионе, или даже просто летом по улице. Километры длятся намного медленнее. В Хандаге молодая семья Валентины и Николая Эверстовых стала победителем районного конкурса «Моя национальная семья», посвященного Дню единства. В нем приняли участие 5 семей, представители разных наций. Продолжит тему Мария Винокурова. Каждый год праздник День единства проводится в многонациональной Хандаге по-разному. В этом году организаторы мероприятия Управления культуры решила выявить интересные семьи Тампонского района и вывести их на сцену. Этот конкурс дал огромный толчок эмоциям, сплоченности, дружбе всех народов, населяющих республику, район и Россию. Нужны такие конкурсы проводить как можно чаще. В конкурсе семьи визитной карточки рассказали о себе и своих традициях. Красочно и зрелищно презентовали яркие национальные костюмы. Удивили многообразием блюд в кулинарном конкурсе и блеснули творческими способностями. Мы, семья Оржак, впервые представляем нашу семью как тувинскую национальность в этом интересном конкурсе. Огромная благодарность организаторам. И мы очень горды тем, что мы имеем честь представить нашу нацию. Еще раз огромное спасибо организаторам. По итогам выступления номинации «Семейные корни» удостоилась семья Демьяновых. Номинации «Гармония поколений» – семья Брагиных-Плюйко. Первое место заняла спортивная и творческая семья Эверстовых. Второе место – семья Оржак. Они же стали обладателями номинации «Приз зрительских симпатий». Третье место завоевала семья Яковлевых. Им также вручена номинация «Вкус вдохновения». Мы очень рады, что такие конкурсы очень сплочают семьи. Организация конкурса прошла на высшем уровне. Наши конкуренты были очень подготовлены. Мы не ожидали что победим. Очень рады этому. Хотим поблагодарить всех организаторов этого мероприятия, наших болельщиков, тех, кто помогал нам участвовать в этом конкурсе. К конкурсу семьи подготовились серьезно, так же основательно, как строили многие годы собственную семью. Подготовка к конкурсу уже сама по себе напомнила им приятные моменты их отношений. Ведь секрет семейного счастья пар прост, говорят участники. Главное – это взаимопонимание. Мария Винокурова, Хандага, Тампонский район. Это были все новости к этому часу. До встречи в дальнейших эфирах.